Три разных типа устриц. Окей. Я не знаю, что это. Я мне тоже. Это не я толстая, это кофточка Версаль. Я люблю просто с лимоном, на какие-то соусы попрыгнуть такой коктейль, но он мне не нравится. Мне нравится устрица. Что некоторые не любят? А? Такой супчик. С креветками. А у вот такой салат. Я так хотела всего супа, он так красиво на картинке выглядел. Не А вот его на салат вкусный. Жалею, что не заказала. Скажи, хочешь поменяемся? Как это салат? Он ради этого салата сюда, в принципе, ехал. Ресторан называется Маккормик энд Шмикт. Маккормик энд Шмикт. название. Ресторан открылся в 1974 году когда я родилась. Это судьба. Я заказала тюну. Если честно, мне тюны тоже нравится. Но Стивен так нахваливал, так нахваливал. Не так хотел в ресторан. Мы пришли, музыка громко орет. Стивен попросил, сделала музыку тише. А еще в чем проблема? Бьонсе приехала в город, и тут везде пробки. Мы Поставили машину дуже далеко, не можу передати. Ми цілий час стояли хробкіє. Перша стоянка, яку побачили, а стоянки в три рази дорожчисті. звичайно обично стоїть ця стоянка 5-10 доларів, а сьогодні 45 не заплатила. Бо людей багато всі приїхали на концерт Бйонси. Коси. Я відросила коси. І шаловлива чолочка. Вот так, если не то вот так просто, ну, ну некрасиво. Я его уже вложить не могу, потому что он уже вообще гадился, не слушается. Ну, висит за сумкой. А вот так, заколочка, вроде, что задумала так. Вроде задумано. Так и люди едят, а это... Вообще зал большой, и людей нету пепел. Ну, там еще, ну, как бы летний человек, он полностью пустой. Поняла, там еще один зал есть. Короче, нема людей. Может, это с был раньше популярный. Там такая как банкетная, ну, видно, для каких-то торжеств. Или вот так умоешь кабиночку себе, ну, отдельно такая, как бы, огражденная, да, с компанией посидеть. 17 років. А, понятно. Они changed салат. salad. No change. It, it's different. Different. Better or? Not as good. It's still really good. But it used to have little slices of Понял, спрашиваю, а мне когда был назад був. Может, 17 семнадцать назад и был хорошим рестораном, а сейчас? Maybe it's restaurant seventeen years ago was popular and good, and now no so, so. What do you think? Probably still good, still good. But with our tangerine. Yes, yeah. but it's not so brokey. He's super seasoned. Really? Yep. Wow! He so just had to go to the back and find some of the like, ingredients for it. It's a hot plate, please. Be careful. I'm impressed. Oh, this has of chopsticks. Alrighty. Thank you, sir. Crap. Crap cake. I need to try Of course. три роки. Роки? Да. В таком, в этом, восточном стиле. Тюна, видите, она такая прозрачненькая. Вкусно. Тут нету в, в меню того коктейля. Вот картошка странная. Он пошел, Стивен спросил у официанта. Официант пошел к бармену. Бармен нашел рецепт в интернете. И сейчас сделаем мне цей коктейль. А что это? Ну, браколини. Good, bad. Good. Good, yeah. Like it? Yes, delicious. Yes, I agree. Why? You don't want? No, I'm just. No, I, for me, enough. Okay. Slotka, тоже. What do I always say? Whatever you want, sweetie. <laughs> <laughs> oh, you're so cocktail. know how you like it, okay? Wow. About right? Yeah. Yep. I've seen it one time, so I'm, okay. I'm the expert in right. <laughs> Enjoy, okay? <laughs> Thank you. <laughs> It's food. Yeah. It's um, close. Close? Close, yes. Little different, but so good. Mm -hmm. Бузина чується. Де він бузину взяли? Боже, якийсь ароматизатор. Марвелс, дякую дуже багато. Ще креветки принесли. Креветки заказав, коктейльні. І я в нього забрала ось вот ці браколіні. А, это васаби. Я думаю, что оно тут такое? Васаби и Это Взяли в картошку пюре. Видите, она такая зеленковатая. Добавила туда васаби. Ммм, mm -hmm, такая остренькая получается. Интересно. Me and the guys, I, I make certain cocktails, classic cocktails, six months of wines, six months of knowing what's a port wine, what's a burger what's a whip on fifteen, I started here twenty seventeen. I make this sense. And I, every year I'm trying to do the better time. So anytime y'all come here and I'm here most nights. Oh me. Throw a dart at the map. I'm probably from there at some point. Got So much respect. I lived in New York City for a while as well. Yes, sir. Absolutely. Thank you very much for coming. Thank you. Thank you so much. In my career, I in the Marine Corps Oh, that bartender that came here. Retired in 2015. Uh-huh. And he loved bartending so much that he took an 18-month course. And he's worked here since 2017. He's worked here since 2017. года. Да, да, я поняла. Пришел бармен и говорит, что я очень рад, что я заказала какой-то коктейль, который вонит у них в меню. И говорит это а он был морским пехотинцем. Вот парадокс, да? Сейчас у него больше времени. Был морским пехотинцем до 2015 года, потом пошел на пенсию. И он настолько любил какую-то вот эту работу, да и там, да и, ну, уже молодости, чешу, все я поняла. Что он, решил, что он решил пройти курсы бармена, 18 месяцев, то есть полтора года он учился на бармена. И вот тут уже работает 2017 года в этом ресторане. И вот это я первая, кто заказал вот такой ну, коктейль. Его это в этом меню не Вот это Rabbit Hall. Deep Rabbit Hall. Deep он. On... Down. А, down. The Rabbit Hall. Down the Rabbit hole. Like Alice. Как Алиса в стране чудес. Он пришел прямо на меня подавиться, сказать спасибо Спасибо за то, что я заказала, ну потому что ему интересно комбинировать. Это был для него первый раз. И сделал такой коктейль, ну новенький для него. И нашел уже все ингредиенты. Прикольно придумал, такую маленькую прищепочку. Она очень маленькая, как два моих ноготка. в эту петрушку, наверное, петрушка похоже. Креативный. Сейчас <ріст> поймут англоязычные. Украинцы муж не поймут. Не знаю, что розказувати таке. Блін.